Всех приветствую. Мы на работе, делаем ремонт. Друзья, скажите, что делать с стеклопакетами? Мокреют в районе резинок, где штапики. Подсказывайте. Ну вот, друзья, короче, вот они, запотевания. Но я думаю, что это вот стыков штапиков в окнах. Здесь вообще щель. Где-то больше, где-то меньше. Ну, вроде бы резинка примыкает плотно, но все равно вот есть, получается, водичка. Я что думаю сделать? Стыки штапиков вот таким вот космофеном, герметиком пройтись, прогерметизировать, потому что потом я в дальнейшем хочу их окрасить, чтобы они нормально выглядели в антрацитовый цвет. Вот. Что скажете? Должна исправить ситуацию или нет?